выгнать. Главный. Добрый день, дорогие телезрители. Сегодня в Якутске на священном озере Сайсары проходят игры оленеводов в рамках 4-го съезда оленеводов республики. На наших мероприятиях участвуют оленеводы из 20 районов республики. Ну и сегодня самое интересное, проходит спортивные состязания, и как раз перед нами вот идут гонки на оленях упряжках. У микрофона Александр Посельский и Иннокентий Амосов. Иннокентий, добрый день. Давайте расскажем. Ну, гонки на оленях упряжках, первый этап этих саней уже поехал на первый круг. Ну, там в основном у нас, если осветить, это кобяйские, тампонские, аймеканские, нюрингринские, жиганские, булунские, бенобатантайские, в основном улусу. Где-то Алекминский ус и Усянский ус. Да, мы видим, что упряжки, уже на первый круг заезжают. И, тут немного хаотично стартовали, Чуть раньше стартовали, и, посмотрим, у нас дистанция 5 километров, и, как мы поняли, здесь спортсмены идут, двумя группами, Это стартовала первая группа, и затем пойдет вторая. Иннокентий, тут мы знаем, что очень интересно, увлекательные соревнования для многих зрителей из Якутска, и других районов центральных. Это соревнования в диковинку. Многие, я знаю, что впервые видят оленей, хотя мы называемся северным регионом. Что здесь главное? Тут от оленей зависит, или прежде всего от спортсмена самого? Скорее всего, от спортсмена самого зависит, потому что этот спортсмен, он обучает этих оленей, и от умения его вести, скачки, очень много зависит. И от физических качеств, потому что это не просто сидеть на санях, а подгонять оленей, и в то же время как-то дать оленям тот самый скаковой темп, И мы чувствуем, всегда говорим, что человек, который двигает оленей. Таких парней обычно выбирает для таких соревнований. И от оленя тоже, наверное. Олень, конечно, естественно, выбирает, они сами уже оленей со стада, какие лучшие, которые имеют быстрые ноги. Быстрые ноги, более управляемые. И обычно это бывает молодой олень. Обычно бег ездового оленя, он короткий. Он может лет 10, а тем более, если в таком скаковом темпе, он может участвовать 2-3 года, а потом он уже будет медленный. У него возраст такой, живет он больше лет 13-15. Да, и здесь скоро, наверное, будет финиш, уже 1,5 круга пробежали. Да. Мы видим, здесь группу лидеров, 4 упряжки, по-моему, здесь. Мы сейчас к сожалению, номера этих лидеров нам не видно. Да. Насколько я знаю, фавориты все-таки, наверное, из Вены-Бутантайского района, По-моему, этих скачек я сейчас по городе как не вижу. Сейчас по номеру определимся, идет какой номер? 55-й здесь 55-й. идет. 55-й. 55-й Василий Суздалов из Ульяновского района. Но да. Я не уверен, что это... Да, он первый круг идет. Да. Они с трассы съезжают, Такое тоже иногда встречается. Просто это очень непривычная трасса для нас. Во-первых, этот лед
на озере, очень скользкий. Во-вторых, это оленям непривычно, много народу и очень узкая трасса. Голика Бениамин, там есть 34 номер, он это вот съехал, потом снова сошел в трассу и снова поехал. Так, был ли это финиш? Я тоже сейчас не могу сейчас точно сказать. Да, сейчас вот судьи и волонтеры разгоняют людей, чтобы они не выходили на трассу. Все-таки скорость, наверное, высокая, да? Если Да. там И, попасться на конечно. пути, то... Да, вот олени. там тоже хаос, неразбериха. И от этого тоже очень многое зависит. Некоторые, да, видим, что обратно да, падают. Ну, это, я так понял, финиш, потому что вот финишировавший да. сейчас, да, спортсмен, он поднял руку. Да, и это... Ну, они будут все финишировать, потому что очки считаются, и на командный зачет будет очки считаться. Как бы, тем меньше очков, тем, значит, очки считаются вот первое место, 1 очко, а вот если 10-е, 10 очков. И вот она будет сопоставляться по наименьшему баллу команды. Где больше всех наберут команда первых мест, те, конечно, побеждают. Да. И, ну, тут много видов спорта, да, есть еще быстрые нарты, есть и комбинированная эстафета, и метание аркана на харе. И по итогам всего этого определяется командный итог, да? Да. И призы, насколько мы знаем, очень-очень хорошие. Насколько я знаю, да, за первое общекомандное место автомобиль УАЗ, да? Нет, Урал. Урал-Вахтовка. Урал-Вахтовка, это, ну, для северных жителей, понимаем, что необходимый это, транспорт. да. На втором месте УАЗ-фургон, который выставил, да, Виктор Лебедев, компания Саха нефтегазбыт. И за третье место тоже очень высокие призы. Так. Это на второй круг идут. Немного жаль, что мы, да, не можем сказать вам, кто лидирует. Потому что вот некоторые съезжают с трассы, некоторые уже финишировали. Поэтому будем ждать, наверное, протокола. Но в любом случае это очень-очень зрелищные соревнования, да? Я 2 года назад был в Сакрыре, в Вевено-Бутентанском районе. Там проходили 4-е игры народов Севера. Там вообще, ну, я влюбился в эти игры. Когда стартует 40 саней, это действительно Одновременно, красиво. Да? И там как-то вот им есть где разгоняться, это их стихия. И там, конечно, бег красивый. Ну, здесь тоже немного символично, да, что впервые игры оленеводов проходят на озере. В 2003-м тоже проходили. А, здесь, да? А потом в 2005-м, 2013-м, 2017-м они проходили уже, вот, большие скачки делали на пойме реки, зеленом да, делали. Ну, сегодня мы еще увидим и гонки на оленях упряжках среди женщин, да? Да. Женщины побегут на 2,5 километра. Очень интересный вид, это вот комбинированная эстафета. И там, когда оленевод сначала бежит пешком, потом кидают маутом до первого попадания. После первого попадания он садится на верхового оленя, скачет километр, потом садится на сани и финиширует, сделав 5 километров. Это очень красиво, и вот этот как-то вот там это все эти действия, особенно вот
ездить на верховом олене, кидать аркан и в то же время уметь ездить на санях, это может только настоящий олень. Конечно. Ни один спортсмен, как-то, который вот, ну, как-то не может это совершить, что тем более при этом соревноваться с такими ребятами, которые лучшие ребята, которые собрались со всей республики. Да, здесь идет борьба яростная за лидерство. Вот олени, да? Откуда они своих оленей привезли, да? Прямо? Да, в основном каждый район Улус привез своих оленей. Ну, мы, ты сказал, на Батантайске на самолете должны были подъехать и на самолете и Анапарские, и Оленёкские, но у них там ветеринары запретили. Вот, когда оленей сюда заводят, и это очень жесткий ветеринарный контроль, если где-то есть стадии, есть случаи заболевания оленей какими-то такими инфекционными заболеваниями, их не разрешают выехать на соревнования. Это, конечно, для оленеводов очень большое огорчение, потому что каждый хочет соревноваться, каждый хочет показать свою удаль своих оленей. И призы такие, конечно, стимул для хозяйства. Ну, а что делать-то? Ну, в основном другие улусы, по-моему, подвезли на машине. Ну, заранее приехали и тут держали в 27-м километре, например, где-то там некоторые улусы в других местах держали, кто попозже подъехал. Но надо их, конечно, оленей обязательно лучше кормить ягольники. А ягольник у нас, оказывается, в 27-м километре Блюзского тракта есть. Ну, я вижу, что вот на дальнем плане сейчас был номер 63, это Марат Слепцов. Ну, я бы сказал, легенда, да? Да. Одна из этого вида спорта, из Эвено-Батантайского улуса. Ну, если он не... Я считал его фаворитом, но если он до сих пор бежит, то... Ну, это соревнование, может быть, у него что-то там не сладилось, и может быть, тут потому что как-то сложно, вот, особенно вот гонки, они вот для наших оленеводов очень непредсказуемом месте, и они могут, конечно, тут вообще лидеры предсказать очень сложно. Тут вот больше очень такое, может быть, даже везение. Вот я вот возвращаюсь, да, 2 года тому назад в Сакырыре, в Эвено-Батантайском районе Игры народов Севера, там призы очень хорошие были. Разыгрывались порядка 10 буранов, по-моему, да, снегоходов. Да. И некоторые, да, лидеры, вот, допустим, вот тот же Вячеслав Колесов и Марат Слепцов выиграли, по-моему, по 2, по 3 снегохода. Потому что они, вот это несколько видах, почти в каждом виде стоял приз бурана, и они вот выигрывали вот в разных видах. Вот, эстафете там это комбинированно, и на бегах, и вот это и длинной гонки, короткой гонки. Вот из-за этого они взяли вот кидание аркана. Вот он, 63-й номер, он финишировал, Марат Слепцов. Да, немного обидно, что такой опытный и сильный оленевод, ну, прибежал одним из последних. Народу очень много. Сегодня собрались на озере. Я вот до старта ходил к центральной арене. Там проходит очень много мероприятий, ну, и продажи. Допустим, если жители и гости столицы могут приехать, прийти сюда и, ну, закупиться
даже свежим оленьим мясом и другими и- вкусностями. И каждый улус поставил свою палатку. Северяне народ гостеприимный, они там, особенно вот каждый вот этот уже ихние земляки, ставшие горожанами, они заходят вот знакомым своим улусным палаткам, они могут там И угощают, да? северными деликатесами, вот так угощают. Так, ну сейчас, да, комментатор. Я слышу, что он, да, рассказывает о победителях и призерах, но мне не очень-то хорошо слышно, поэтому, да, мы не можем сейчас вам говорить, кто именно прибежал первым, вторым, третьим. Ну, на четвертом съезде оленеводов, насколько мы знаем, принимает участие оленеводы из 20 районов республики. Также есть делегации из регионов России, в том числе из зарубежных стран, Монголии и Китая, да? Всего на мероприятие приехали более 200 делегатов из 20 районов. Есть и регионы России, это Мурманская область, Республика Тыва и Чукотка. Ну, у меня есть данные, да, здесь на начало 2025 года численность оленей во всех категориях хозяйств составляет 162 тысячи голов. Это идет на уменьшение или есть прирост, или как? По-моему, есть некоторый перерост, конечно. Особенно вот этот улусы такие тундровые, как Усьянский, Анабарский, они дают перерост стабильный последние годы, особенно Усьянский. Да, и оказывается, что по поголовью оленей Якутия занимает 3-е место среди субъектов Российской Федерации. Сокращение оленей, хоть и небольшое, но идет к нашему общему огорчению вот в горно-таежной зоне. Дело в том, что после запрета применения ядов, это уничтожение волков, очень сложно стало с ними бороться. Вот эти капканы, и раньше ведь еще и вертолетом летали, уничтожали. А сейчас это почти невозможно, и из-за этого, что вот как-то оленеводы ставят капканы, стараются вот гнаться за ними на снегоходе, но местность пересеченная в горах, и волки приспособились, если они там высоко в горы выйдут, там тем более горы у нас лесистые, их невозможно догнать на снегоходе. И тем более вот этот их поголовье этих хищников из года в год увеличивается из-за того, что вот этот пресс, который мы столетиями добили ядом, он, как говорится, одночасье в 2006 году, когда Россия хотела вступить в Евросоюз, запретили применять. И из-за этого вот получилось, что вот такое вот после вот этот волк, после такой хищник, он очень сильно приспособлен, очень сильно адаптируется. И из-за этого вот с ним очень трудно бороться стало. Ну, не знаю, может, что-нибудь придумает. Сейчас пошли коптеры, может, и небольшие самолеты. Вот обычно тут некоторые вот эти частные вертолеты, вот, особенно в таежной зоне, помогают уничтожать волков. Так, ну, нам пришла информация, что сейчас идет, ну, судейские записки, они
есть, сказали, и некоторые протесты, да, поэтому, ну, дождемся, пока, ну, скоро стартанут женщины на 2,5 километра. Сегодня также в программе есть комбинированная эстафета, о которой мы тоже рассказывали. Сначала участник пробежит 100 метров с арканом, палкой и седлом, затем оседлает оленя и поедет на нем дистанцию. Далее ему предстоит с 10 метров попасть арканом на хорей. А завершится эстафета километровой гонкой на оленей упряжке. И победитель этой гонки получит снегоход «Буран» от ППК «Туймада». А также сегодня проходит конкурс «Кочевая семья», в котором, да, участвует 8 семей с детьми от 8 до 12 лет. Ну, тоже очень интересно. И семья-победитель, да, этого конкурса получит 300 тысяч рублей. Очень хорошие призовые, мне кажется, да. За второе место 200 тысяч и бронзовые призеры. Кочевая семья получит 100 тысяч рублей. Да, и сейчас объявляют участниц женской гонки на упряжках, на оленях. Комментатор хоть везде, мене був голова вокруг. Вроде не Манбар. Так, ну, у нас небольшая пауза. Так, и ну, постараемся сейчас узнать имена чемпионов и призеров наших соревнований. Гонок на оленях упряжках. Был массовый забег среди мужчин. Да, и смотрим на экран. Здесь у нас, ну, это участница женского забега. Имена женщин, да, участниц. Ну, кого бы вы, да, Иннокентий, отметили бы среди участниц? Ну, тут, конечно, сложно женщинах выделить лидера. Вот, наверное, как и в жизни, наверное, да? Да, да, нет, но мне кажется, вот это вот есть с Ковяйского, Бурцева Людмила Ковяйс, она вот хоть и давно работает, и Купцова Анна Сбунская, тут все должна быть. Да, ну, Колесова Анна Нюрнбергская, на 2 года назад в Нюрнбергском, вот когда была скачки, вот этот игры российские, она заняла первое место в женщине. Колесова Анна. Ну, судя по мужскому забегу, да, я бы, да, тут шансы у всех равны, получается, да? Кому Да. повезет больше. Точно сказали. Так, ну, у нас трасса сложная. Да, трасса сложная. Женщинам все сложнее придется, потому что олени сильнее, с ними управляться надо вот такой трассе. Они... Тут еще трассу зачистили, да? Обычно же они по рыхлому снегу, да? Или Да. как бывает? Ну, да, ну, видимо, совсем рыхлым, конечно, бегать трудно, но как-то вот лучше бы они раном раскатали, как у нас.
игры народов Севера. 4 предыдущие игры проходили, да, Батагай Алыта, Бена-Батартайского улуса. Ну а 5-е игры через 2 года примет Жиганский район. Впервые, да, пройдет турнир, соревнования, да. Они проходят через каждые 4 года, как и Олимпийские игры, как и игры Манчары. Ну, если есть возможность, если есть желание, то я бы посоветовал обязательно туда съездить. Так, ну, видим, что женщины начинают готовиться. Тут тоже будет массовый старт. Вот эти олени, да, эти, они пригодны только для гонок или их используют вообще и в быте, и в хозяйстве? Конечно, это просто рабочие олени. Да, тут видим, что хотят участники, ну, уже готовы стартовать, но очень много людей, столпотворение, которые, вот даже девушка, женщина с коляской, да, ходит по трассе, которая сейчас очень опасная. По скаковой дороге. Да, по скаковой дороге. Ну, посмотрим сейчас, насколько волонтеры справятся. Но в любом случае, да, есть некоторая опасность, потому что мы видели, как олени, да, упряжки сходили с трассы на сугробы и могли, да, выйти на людей. Ну, сейчас, да, старт скоро примут. Женщины, да, или есть и мужчины. Тут не очень понятно, потому что вот, ну, по одежде. Мужчины помогают им держать оленей. Да. Потому что они будут до финиша их оленей держать, а женщины уже сидят на своих санях готовые. Обычно там это мужья, братья из команды. Один мужчина должен помогать. Обычно мы так делаем. Там, когда скачки. Иннокентий Алексеевич, ну, а вы сами, да, участвовали в таких гонках? Нет, я не участвовал, но я очень много раз дома постоянный судья был, этих скачек судья. А когда команда выезжала раньше в другие районы или Якутск, я как бы как тренер, как руководитель команды. Ну, допустим, вот есть игры народов Севера, есть игры оленеводов, да, в рамках съезда, а такие улусные соревнования проходят, да, между, Например, допустим, вот, кочевыми? в Антальском улусе мы ежегодно проводим эти соревнования, потому что это, во-первых, людям, которые постоянно живут в стадах, в палатках, в тайге, им очень нужно один раз прийти в поселок и как-то вот пообщаться, и главное вот этот как-то вот участвовать в соревнованиях. А оленеводы сами по себе люди такие вот люди, они любят движение, они любят скачки, они любят борьбу. Вот из-за этого вот азарт, и вот они потом целый год будут друг другу там на своих этих стойбищах рассказывать, как прошли игры, кто, у кого какие олени, и кто где обходил кого, и почему у него что случилось, или почему это у него что-то не получилось. Да. Вот они, и вот потом и снова следующая весна, и они с большой радостью приезжают в поселки свои,
участвовать в играх. Мы 2 года назад, когда в Нюрнберге большие соревнования были, оказывается, там приезжали с Ямало-Ненецкого, Оленевода, они сказывали, что почти целые весну они ездят с поселка в поселок и участвуют в соревнованиях, друг с другом соревнуются. Один поселок делает, потом где-то в очереди уже другой поселок, они могут друг к другу ездить, соревноваться. Там богатые нефтяники, им призы хорошие ставят, и очень сильные спортсмены приехали. Как в любом спорте, тут нужна тренировка. Так, ну и спасибо нашим помощникам. Здесь нам привезли победителей и призеров соревнований. И видим, что первое место, да, занял Павел Константинов из команды Эвено-Батантайского района. Он занял первое место. На втором месте спортсмен из Нерюнгринского района Юрий Семенов. А третье место у Владимира Соловьева из МОМы. На четвертом месте Алексей Колбардинов из Нерюнгри. Тоже вторая команда. Ну, как, на ваш взгляд, да, Иннокентий, места распределились? Ну, в принципе, как и должны были распределяться. Но нюрнбергинцы, они всегда лидировали. Вот такой сложной трассе, у них там очень сложный рельеф, и их олени, привыкшие вот таким, обычно вот без города Нерюнгри съезжается на скачки. Олени, если там скачут, они привыкли вот такому столпотворению народа. Да. Ну вот меня удивил Соловьев Владимир из Момска. Они давно вот таких больших этих не участвовали, но в Момском очень много оленей и очень такие сильные оленеводы. Ну, все-таки, да, Эвено-Батантайский район показал класс и мастерство, да? Да, вот и высокий уровень. Павел, ага. Хотя у нас еще 2 сильных оленевода поехали на скачки, но он занял первое место, самый молодой из них. Сколько ему лет? Ну, молодой, да? Где-то ему 23. Очень. Ну, значит, есть подрастающее поколение, да, которое достойно представлять район на республике. Да, у нас и Колесов Вячеслав молодой. Без звука. Хотя нет. Без звука, без звука. Константинова из Эвено-Батантайского района. И третья команда, да? Представитель третьей команды из Эвено-Батантайского района занял первое место. На втором месте команда Нерюнгри Юрий Семенов. На третьем Владимир Соловьев из МОМы. На четвертом снова представитель Нерюнгри Алексей Колбардинов. Ну, в Нерюнгри, наверное, из Енгры, да, в основном? Ну, Венки. Да. Да. Енгра, это один поселок. Там оленеводы живут. Да. На пятом месте и шестом Булунский район Алексей Марков и Николай Руфов. На седьмой позиции Валерий Громов из МОМы. Бурцев Гаврил из Кобяйского улуса тоже, ну,
попал в десятку лидеров, скажем. Ну вот так. Ну, старт приняли где-то более 27 участников, да? Вот, вот эти последние 7 не поехали, просто не поехали. Не приняли старт, получается, Они да? приняли старт, 8 человек. Да. У них штрафные очки, да, сразу? 23. Штрафные очки. 23 штрафных очка. Да. Это очень плохо для команды их. Да. Так, ну мы видим, что участницы готовы. Да, вот очень опасно перебегают, да, нашу дорожку. Комментатор сейчас представляет участников забега. Ну и погода сегодня очень хорошая, да? Да. Я бы сказал. Так, по прогнозу должно было быть облачно Да. и ветерно. Светит солнце. Ветерок есть, но не такой сильный. Ну, мы все, как и с вами, как и участники, в ожидании старта. Вот у них есть палка, да? Как она называется? И Вот он, кто как называет, это немцы называют хорей, но это скачки уже начались. да, женщины, девушки приняли старт. Очень хорошо стартовали. Да, очень красиво, да, смотрится. Да. Вот столько оленей и одновременный старт. Вот. И Я бы сказал даже, что в отличие от мужчин, Да. да, они ровно, да, очень Ровно в таком пошли. не хаотично приняли старт. Зрелище очень редкое и красивое. Да, и сейчас мы постараемся, да, вам рассказать. О, там уже, видишь, Да, и там получилось небольшое суматоха. ДТП да. случилось. Бывает и такое. Через сугробы кто-то перевернулся. Но у нас есть пока явный лидер, да, но всякое может быть, да? Да, белой одежде, она хорошо едет. Очень хорошо. Сейчас бы нам номер ее увидеть. Тогда бы мы, возможно, сказали бы, кто сейчас лидирует. Сейчас мы узнаем. Номер 73. 73 номер. И это у нас 70. Вот Ашейна, американский. Да, Любовь Ашейна. Ну, фамилия Ашейна очень такая спортивная, я бы сказал. Это из поселка Учугей. Ага. Да. Анна Любовь Ашейна пока лидирует. У нее, да, очень, ну, на старте очень сильно повезло. Ну и посмотрим, кто. Так, тут дистанция короткая, вряд ли его сейчас ее догонит. Да, 2,5 километра. Это у нас один круг, да? Лишь бы там олени не испугались людей в Да. финише, она в финиш заехала. Правильно. Ждем. Где-то в середине апреля. Где же участники наши? Потому что я видел там
ну, более 20 приняли стартов, но пока не видим еще ни одну из них. Потеряли мы. Мы видим спины зрителей только. Да. Они перед нами стали. Но по возгласам, да, болельщиков Кто-то чувствуем, что подъезжает. подъезжают, да. Вот они, и неплохой финиш, да, такой Кучный. кучный, да, плотный финиш лидеров и да, красивые кадры. И 73-й видим, да, как Любовь Отстала. Фальшина, она отстала от лидирующей группы достаточно сильно и тоже у нас стал чемпионкой. Он наговорил. Но это не финиш, это тут нам немножко другой ракурс нужен, мне кажется, все-таки. Да, вот они едут и на финише. Тут, мне кажется, да, фотофиниш все-таки определить или нет, еще не закончили. 28 номер. Варвара Стучкова из Тампонского района. Да, она и должна была победить. Да, Варвара Стучкова, она еще, насколько я знаю, она принимает участие и в семьях, да? Да, В родовых, да, родовой семье. родовой Ну, семье. тогда это, видимо, ее, она не будет тут участвовать, она будет за родовую семью Да. или его зачтут в 2 местах, я не знаю. Да, Варвара Стучкова выиграла Буран 2 года назад и Да, на играх да. народов Севера в Сакрыре. И тоже на скачках выиграла. Да, это женских. 73 номер, она финиширует, но она, насколько мы видели, она, да, была в конце. 73-й второй поддержали. Была лидером, но, видимо, что-то там случилось. Минбарика едет. Но это кадры хорошие, но далеко не лидера, да? Да. 24 номер, 24 это, скажем, сейчас назовем Алена Бурсова из Кобяйского района, Себянкюль. И 28 номер. Нет. Тучкова Варвара. Не, Стучкова Варвара, она выиграла. Выиграла. Ну, в Центральной Якутии очень-очень популярны конные скачки. Ну, а сейчас для жителей и гостей столицы во всей красе гонки на оленях упряжках. Участницы до сих пор подходят, потому что они должны этот их балл засчитываться. Это вот, каким бы ни пришел, лишь бы не штрафной. Если она дистанции к финишу не подойдет, это считается штрафной балл. Это для команды очень, как говорится, плохо для результата. Ну, насколько это травмоопасный вид спорта? Ну, я бы сказал, все опытные наездники, да, поэтому... Да, но все равно она очень много, как говорится, люди один раз в год только скачут, они не могут круглый год скакать. И тому же вот трасса сложная, и тут очень непредсказуемо, тем более бегаешь не сам, а 2 оленя. А что у них на голове и какие у них ассоциации от такого народа, от таких скачек, это тоже сложно понимать. А вот как определить по внешнему виду оленя, что он ну, побежит, да, что у него хорошие данные? По размеру или по... Обычно вот оленеводу у стадии сразу определяет. Если олень голову высоко держит, у него вот такой свободный поступ, и он резко выделяется, ну, говорят, вот это хороший олень сразу, потому что он чувствует
свой темперамент, свою энергию уже показывает даже в стадии, когда он вот быстро как-то вот так он. У него вот это обычно бывает молодой олень и уже олень, набравший свою зрелого возраста. А вот мне интересна судьба, да, оленей. Они их обратно повезут или здесь оставят, или на забое? Итак, смотрим таблицу среди мужчин. Так, это у нас что? Да, мы вам рассказывали, что номер 69 Павел Константинов из Венно-Бутантайского района, он занял первое место. На второе место Юрий Семенов из номер 77. На третьем месте ищем, да, Владимир Соловьев из Момского района. Вот, вот занятые места номер 23, их несколько. Это у нас те, кто ну, не финишировали, да? Да, финишировали. Их Просто олени не их тут засчитали. запутались прямо на старте или там где-то по дистанции. Да, и мы потихоньку, да, будем подытоживать забег, женский забег. Но мы смотрели, что чемпионкой стала Варвара Стручкова из Которая такую же Томпонского. скачку выиграла 2 года назад в играх народов Севера именно в Бутантайском области. У нас там. Ну и Варвара Стручкова, она потомственная, да, они настоящие кочевники. Да. Они из Тополиная, да, Тополиная, очень, да, популярная, да, наверное, не только в республике и в России, но и во всем мире. Ну, во многом благодаря Виктору Николаевичу Лебедеву, он родом из села Тополиная. И семья Стручковых на 2 года назад стала чемпионами, да, в соревнованиях среди кочевых семей. Очень много людей, не только здесь, да, а вообще и вот на центральной арене, там, ну, несколько тысяч точно здесь и работает. Алексей. Алексей. Да, ну, 2 заезда уже позади. Гонки на оленях упряжках на 5 километров. И среди мужчин, ну и женщин на 2,5 километра завершены. По программе сегодня, да, в 14:00 начнется комбинированная эстафета. Да. Также в 16:00 быстрый аркан будет. Это, ну, прыжки через нарты, да? Нет. Это быстрый такие, аркан, да, извините. кидание маута. Да, да, кидание маута. Они есть на хорей. Тоже очень метровый. интересное соревнование. Так, ну, сейчас скоро состоится награждение чемпионов и призеров. Ну, для этого потребуется, наверное, некоторое время. Sonda 12 jasdan Ötünler 5 kilometre Şiitten tübükten Ötünün Tohtarlar gedikten arı tübükte atılır. Tübükten
Ucakka, kecubay sini direk. Kalanlara yendirgelere. 1 kilometrga ucaklara. Kecubay sini ataba veloga. Ucakdan şimdi. Bastan etkenler, ondan jaktanlar 1 kilometrga ucaklara. Ondan nagaratlar veloga. 5 kilometrga erkin yarg'andan sutdi yo'lni jahtonlar kendere imkonlar kilometr Olkanlıktan kombinirованно эстафета bo'ladi. Nagaratlar bo'ladi. Olkanlıktan kombinirованно эстафета bo'ladi. Самое интересное, это переговоры в однократно 100 метров ширин keladi. Unchag'in o'zini yeydi. Unchag'in shunday keladi. Otliyen keladi. Это микрофон. К этому. Так, ну, сейчас пока идет процедура награждения, да, подготовка к награждению. Сейчас мы пригласим на эфир комментатора соревнований Илью Колесова. Он сейчас нам расскажет, да, ну, Илья Колесов смотрел эфир
прямо из места событий, и у него есть что рассказать нам. Так, ну, Илья, еще раз добрый день. Добрый день. Ну, мы посмотрели, да, гонки среди мужчин и женщин. Как впечатление, как прошел забег? Здравствуйте. Добрый день, уважаемые жители республики. Гонки прошли на высшем уровне. Как мужчины в 5 километров участвовало 21 команда. Там они все участники, чемпионы, призеры улусных, региональных, республиканских, даже международных чемпионатов соревнований, да, по оленевым упряжкам, там, слетов. Все участники, ну, как сказать, чемпионы и призеры, да. Ага. Ну и среди мужчин, да, Илья, чемпионом стал молодой Павел Константинов из 3-й команды Эвено-Батантайского района. Насколько вот этот результат для тебя оказался неожиданным? Да, я... Ну, перебью, да, потому что там были из Эвено-Батантайской команды очень сильные спортсмены, тот же Марат Слепцов, тот же Вячеслав Колесов, да, они оказались в конце, но именно вот Павел Константинов оказался. Ну, соревнования есть соревнования, да, я тоже житель родом из Эвено-Батантайского района, я вот мои братья, я вот Павла Константинова учил в школе тогда, да. И вот, ну, это соревнование, вот озеро наш Сайсар Эбе Кюль сегодня всех нас собрал, и, ну, удача улыбнулась нашему земляку Павлу Константиновичу. Ага. И всех, ну, все участники хорошо участвовали. Ну, как тебе забег? Были и сходы с трассы, были и, ну, на старте немного, да, такие моменты. Да, вот. За счет чего удалось, да, ну, и Павлу, и Нерюнгринцу, да? Да, и... 2 нерюнгринца, Семенов Юрий и вот Кульбартинов Алексей. Да. Ну, первыми там 4 участника, Да. ну, оторвались от всех. И из них там 4-м или Павел Константинов был. И в последнем круге, там, повороте уже всех обогнал. Слишком, ну, больше обогнал всех. Отрыв большой был, да? да? Отрыв большой был, и чемпионом стал. Поздравляю Павла, очко добавил в Эвено-Батантайском. Да. И... Ну, а про женский забег что можешь сказать? Варвара Стручкова стала чемпионкой, да? Из Тампонского района. А, нет, не Варвара? Ой, не знаю, пока мне Да, этот результат ну я видел, не дали. что номер 28. Меня говорили, пока не сказать. Ну, насколько я видел, да, Варвара Стручкова, по-моему, там была в лидерах. И вот сказали Бурцева Людмила Да? с Ковяйского района, наша уважаемая женщина, которая много лет это соревнуется. Мгм. И вот Колесова Варвара там может место заняли. Ну, 4 или 5 вместе же ходили. Да, в финал. да. Там уже старт. Даже фотофиниш можно, Да, определить? фотофиниш сейчас судьи решат. Ну и объявим финальный судейский результат, да. Ну так сказать. Ну, зрителей много, все радостные. Ну, атмосфера хорошая. Да. Ага. Ну, есть отличия, да, допустим, в Якутске, ну, давно не проводились, да, а в основном в Эвено-Батантайском и еще в Нерюнгри, да, проводились 2 года назад. Тут, кажется, народу много, да, больше? Да, народу много, ну, жители столицы, ну, как подарок-то еще. Ага. Ну, некоторые там даже не смотрели там оленя живую, Да, радуются, фоткаются. Ну, здесь всем рады, северные люди, там палатки, можете там зайти. В любую покушать. палатку можно да, зайти? любую палатку можно зайти, там
чуть-чуть хавать. Да, угостят Угость- деликатесами, да, да, самыми? деликатесами, якутскими, ну, венкийскими. Северными, скажем, да? Северными, да, Да. да, да. Ну, всем радостно буду встречать. Мгм. Так, ну, нам режиссер сообщает, что до 2 часов будет небольшой перерыв. И давайте прервемся на рекламу. Потом снова мы к вам вернемся. Спасибо. рублей сертификат «Утюр». Добрый день, дорогие любители спорта, скажем, да. В эти дни с 17 по 21 марта в Якутске проходит 4-й съезд оленеводов Якутии. Ну, мероприятий, программа очень насыщенная. Ну а сегодня для наших телезрителей мы показываем, да, игры оленеводов. Это, ну, настоящий праздник спорта, единения и северного духа. Сейчас на центральной трибуне идет награждение победителей и призеров соревнований по гонкам на оленях упряжках. Мы знаем, что смотрели гонки в прямом эфире, и чемпионом здесь стал молодой оленевод из Эвино-Батантайского улуса Павел Константинов. Показал он очень хороший результат среди всех 23 участников. Второе место занял оленевод из Нерюнгринского района Юрий Семенов. Вот он был на наших экранах. Ну а среди женщин тоже, да, прошли не менее захватывающие гонки на оленях упряжках. Чемпионкой стала Варвара Стручкова из Тампонского района. Всего в забеге женщин участвовали, ну, более 20 спортсменок, и именно Варвара Стручкова, да, в драматичном плотном финише опередила всех соперниц. Второе место у Людмилы Бурцевой из команды Кобяйского района. Это это означает первая команда. Ну а третье место у Варвары Колесовой, Эвино-Батантайский район. Третья команда. Так что, ну, здесь идет не только, да, за личное первенство, но и по итогам всех спортивных программ будут подведены и командные итоги, главным призом которого является, ну, внедорожник Урал, да, Урал-Вахтовик, который выставила компания Алроса. За второе место будет присужден, да, тоже суперприз УАЗ-фургон, который выставил Виктор Лебедев, генеральный директор компании Саха-нефтегазбыт. Да, вот смотрим, Варвара Сучкова на вершине пьедестала. 2 года назад в Сакырыре, это Эвино-Батантайский район, на 4-х играх народов Севера Варвара Сучкова тоже стояла на высшей ступени пьедестала в гонках на оленях упряжках. Сейчас, через некоторое время, мы посмотрим с вами, ну, пожалуй, да, одну из самых интересных спортивных программ. Это комбинированная эстафета. Примут в нем участие 20 спортсменов. Ну, программа очень интересная. Эстафета, сами понимаете, да. Сначала участник пробежит 100 метров с арканом, палкой и седлом. Затем оседлает оленя и поедет на нем дистанцию, да, определенную. Далее участнику предстоит с 10 метров попасть арканом на хорей, а завершится эстафета километровой гонкой на оленей упряжке. Вот такое интересное событие сейчас нам предстоит увидеть. Ну а победитель вот комбинированной эстафеты получит снегоход «Буран», которую выставила компания ППК «Туймада». Вот участники комбинированной эстафеты. Ну, судя по гонкам на оленях упряжках, я бы не стал торопиться, да, с фаворитами.
Потому что шансы у всех равны. Мы, допустим, до начала соревнований гонок ну, определяли, да, тех, кто будут лидерами. Мы называли имена Марата Слепцова, имена Вячеслава Колесова, да, которых мы, да, ну, привыкли видеть на высшей ступени пьедестала. Но вот эти названные фавориты, они оказались за чертой призеров. Причем далеко за чертой. Ну а победителем стал молодой спортсмен из Эвено-Батантайского Улуса, из команды, третьей команды этого района, Павел Константинов. Молодой оленевод показал себя во всей красе. В гордом одиночестве он финишировал. Ну, сейчас, прямо сейчас на спортивной арене перед стартом готовятся участники комбинированной эстафеты. 20 у нас участников. Можно назвать их имена. Василий Лебедев, Тампонский 3, Иннокентий Попов, Булунский 2, Дмитрий Стручков, Тампонский 1, Родион Никитин, Кобейский 3, Бурцев Гаврил, Кобейский 2, Григорий Семенов, Нерингринский 2, Александр Лебедев, Момский 2, Корякин Петр, Булунский, Петр Неустроев, Аймеконский, Ростислав Слепцов, Момский, Виктор Слепцов, Тампонский, Павел Корякин, Булунский, Игорь Колесов, Нерингринский район, Вячеслав Колесов, Эвено-Батантайский район, вторая команда, Николай Горохов, Эвено-Батантайский район, третья команда, Александр Сыроватский, Усьянский, Данил Неустроев, Кобейский 1, Семен Никитин, Жиганский район, Егор Алексеев, Алекминский район и Марат Слепцов, Эвено-Батантайский район, первая команда. Да, ну сейчас идут, да, спортсмены готовятся тщательно. Очень, на самом деле, увлекательные, интересные соревнования здесь, мне кажется, да, не надо, ну, не стоит, да, если есть возможность, то нужно прийти на озеро Сайсары и воочию, да, увидеть все это действие. Много азарта, много зрелища. В рамках съезда оленеводов здесь проходят не только спортивные мероприятия, но и культурная часть очень насыщенная. Ну, а также здесь на импровизированной площадке в озере Сайсары прямо много палаток стоит, где северные районы выставили свои ну, экспозиции. Можно, да, любому участнику здесь заглянуть в палатку, где тебя сытно угостят вкусными деликатесами северными. Так что очень здесь все интересно. Еще раз напоминаем, комбинированная эстафета на старте. Участники, всего у нас 20 участников, ну, несколько этапов здесь у спортсменов. Сначала спортсмен пробежит 100 метров с арканом, палкой и седлом. Затем он оседлает оленя и поедет на нем определенную дистанцию. Далее предстоит с 10 метров попасть арканом на хорей. Дается участнику одна попытка. Если ошибается, он обратно, да, завертывает аркан, потом снова бросает. Вот так, да. Далее, и завершится эстафета километровой гонкой на оленей упряжке. Чемпиону достанется снегоход Буран от АПК Туймада. Года 2 назад я был в Батагай-Алыта на играх народов Севера, на 4-х играх. И я был очевидцем тоже, да, такой эстафеты. Тоже очень понравилось. Необычная, да.
много азарта, много... Все, многое зависит не только от умения участников, мастерства, но и от удачи сопутствующей. Также параллельно, да, проходит конкурс «Кочевая семья», в котором участвует 8 семей, ну, с детьми от 8 до 12 лет. Ну, первый этап у нас уже прошел. Это было гонки на оленях, учах называется. Чемпиону соревнований конкурса «Кочевая семья», победителю, достанутся 300 тысяч рублей. Это главный приз. А второму призеру 200 тысяч. Ну а третьим призером 100 тысяч рублей. 2 года назад на слете оленеводов звание чемпиона выиграла семья Юмшановых из Эвино-Батантайского улуса. Это было в 2022 году. В 2023 году Стручкова из Тампонского района, ну, Варвара Стручкова, да, сегодня мы ее видели. Она заняла первое место на гонках на оленях упряжках. Ну а в прошлом году чемпионом стали Соловьевы из Момского улуса. Ну, такой интересный факт, да, больше всего оленей на игры оленеводов в Якутск привезли представители Эвино-Батантайского улуса, 18 оленей у них, у Булунского улуса 16, некоторые оленеводы добирались до Якутска целых 7 дней, преодолев расстояние более 2000 километров, что очень, да, интересный факт. Ну а делегация из Тикси, да, Булунского района, прибыла на самолете Почты России. Оленеводы из Кобяйского, Тампонского, Жиганского улусов прибыли ранее. Но мы пока ждем начала старта. Так, давайте мы сейчас расскажем, да, ведь будем вести репортаж вместе с Людмилой Бурцевой. Людмила, добрый день. Добрый день. Да, ну, как вам праздник, как вам игры оленеводов? Так, наша команда приехала 15 марта. Мы привезли 3 команды и 1 кочевую семью. Ну, соревнование-то проходит уже спустя 8 лет, и мы очень были рады, что проводятся такие соревнования. И, конечно же, с большой радостью приехали сюда,
чтобы увидеть, встречаться со своими земляками, сородичами уже столько-то лет спустя. Поэтому мы очень рады, встретились со своими старыми знакомыми, вот общаемся с оленеводами, да, с ветеранами нашими. И очень рады. И мы, конечно же, от лица оленеводов МУП Себян и оленеводов села Себян Кёль-Ламынкинского наследия Кабельского района мы выражаем благодарность всем организаторам этого мероприятия, что они провели и создали для нас вот такое мероприятие. Да? Мы очень рады. Ну а вы сами участвовали в таких соревнованиях? Мы, конечно, раньше мы несколько раз участвовали, выигрывали, да, призовые места занимали. Но сегодня я заняла вот среди женщин 2-е место. В гонках на оленях В гонках упряжках, на да? оленях упряжках. Ну, поздравляем. Ну, это для вас, вы хотели, наверное, первое, да, или всё-таки- Ну, я могла бы занять 1-е место, но все-таки молодежь, вот Варвара Сточкова, которая выиграла, чуть-чуть выиграла меня, да, но она, конечно же, мастер спорта международного класса, и она оленеводка. Из Ну, Тамбовского, я да? очень рада, что она выиграла. Ну, я человек с возрастом, но я рада, что заняла 2-е место, и, конечно же, рада за всех, кто занял 3-е место. Вот за Авину Бутантай тоже я рада, что они заняли. Ну, молодцы они. Да, финиш был очень плотный. Да. Да, там невозможно было определить точного победителя, да. Ага. А как вообще прошла гонка? Мне очень интересно, да, слышать от самой участницы, да, как старт приняли, дистанция, как трасса проложена, все. Нам очень Да, интересно. ну насчет организации, ну волонтеры, но все-таки раньше более-менее организовано было. Но сейчас вот, ну мы это понимаем, что сейчас в такое время вот провели и как-то быстренько все это организовали. Но тем не менее все-таки трасса нормальная, ну скользко, конечно, но снега нету, снега мало. Но я вот пример, я всегда вот участвую в своих гонках, вот у себя, да, дома, да, участвую в гонках. И вот нынче привезла молодых. Моя дочка маленькая и невестка участвует, вот. И вот как бы я подтягивала их, чтобы на гонку. Хотя, ну, гонка удалась, конечно же, трасса тяжелая, скользкая, без снега. Ну, олени шли, молодцы. Свои олени были? Свои олени. Мы привезли 24 спортивных оленей на 3 команды. Вот сейчас ждем старты комбинированной эстафеты, где будут участвовать мои молодые оленеводы. Я сама директор МУП Себян, и как бы вот поддержать своих молодых оленеводов, вот привезла вот 3 команды. Ну, в гонках на оленях упряжках, да, что важно? Ну, сила, быстрота, резвость оленя или умение все-таки вот? Здесь важно, конечно же, зависит в первую очередь от оленя. Потому что подбирают, как бы тренируют этих спортивных вот, ездовых оленей. Да? И, конечно же, мастерство гонщика. От этого тоже зависит. Если мастерство, техника гонщика соответствует к оленям, то всегда человек занимает призовые места. Ну, сегодня, видимо, собралось очень много людей, да? А они как-то олени мешают или нет? Да, это они как-то все ходят свободно, так вольготно. Ну, это понятно, что они давно не видели Да, оленях, да, и поэтому всем интересно. Но, Многие, наверное, впервые видят, да, да? некоторые даже впервые, вот дети маленькие, да, впервые, я вот спрашивала. Но в будущем вот хотелось бы, чтобы организация была получше. Да. Ага. Чтобы и гонщикам, и оленям было удобно. Так, ну, сейчас мы с вами увидим, да, состоится комбинированная эстафета. Ваша команда тоже участвует. Да, все участвуют, мои молодые оленеводы. Ну, все что участвуют. важно в комбинированной эстафете? Там 4 этапа, насколько я знаю, да? 4 этапа. Да, Ага. самый сложный этап. Самый сложный, но это зависит от оленей и от оленевода, самого оленевода. Настройка оленевода. И как бы все-таки, если человек настраивается на победу, человек всегда все-таки чего-то добивается. И от настроя оленя, от самого оленевода. Это очень интересная эстафета.
Мы у себя на родине эту эстафету в каждом слете проводим. Так что мои оленеводы уже как бы они знают. Рассчитываете на победу? Очень рассчитываем. Да. Ага, очень рассчитываем. Ну, кого вы бы назвали, ну, фаворитом, наверное? Ну, фаворитом, я очень рада, что оказывается нынче много молодых оленеводов со всех улусов. Савино-Батантая, Тополинского района, Смомского района. И радует нас, что все-таки у нас преемственность есть. Молодое поколение будет все-таки у нас принимать эстафету. И у нас тоже молодые оленеводы впервые вот выступают, поэтому вся молодежь Арктики, по-моему, лучшая молодежь Арктики сегодня будут выступать и показывать, у кого лучше. Комбинированная эстафета. Сейчас увидим, там 4 этапа. Ну, мы рассказывали, да, вам об этапах соревнований. В начале участник пробежит 100 метров с арканом, палкой и седлом, да? Затем оседлает оленя и поедет на нем дистанцию, да, определенно. Сколько там дистанция? По-моему, верхом на Учахе на 1 километр. Далее участнику предстоит с 10 метров упасть арканом на хорей. Да. Ну, там одно попадание же Одно нужно, попадание. Да? Если не попал, то теряешь Будет. очень много времени. Да, конечно. Ну, вот это, я и говорю от настройки, от настойчивости и от тренированности оленевода Да. будет зависеть. В командном, да, в первенстве тут очень хороший приз, да, вообще призы. Ага. И Урал, да, Урал Да, вахтовик, Да, Алгос. такой очень солидный приз. Ну, я знаю, до себя на Кёле добираться очень-очень сложно. Именно вот Урал вахтовик, наверное, да, самый такой. Да, нужны. Поэтому я тоже буду болеть за вас, Ой, за спасибо. вашу команду. Вам, Ага. как говорится, нужнее, наверное, да? Ага, нам нужнее, конечно. Ага. За второе место УАЗ «Фермер», который Ага. выставил Виктор Лебедев. Да. Хорошо. Ну, такие призы очень хорошие. Призы, да. И для кочевой семьи тоже вот за первое место сказали 300 Да. тысяч рублей и 200, потом уже по 100 тысяч. Да. Это очень хорошие, да, хотя бы так поддержать наших оленеводов, которые вот днем и ночью на страже оленей находятся вот так, в таком положении, когда так у нас хищники во всех арктических и северных улусах. Мы представляем горно-таежную зону село Сибянкуль. Ну, наши соседи это Вино-Бутантасские, но у нас есть, прошел, да, и все вопросы, проблемы у всех почти одинаковые мы ставили. Какие именно? Ну, вот борьба с хищником, зарплата, вот, повышение зарплаты нашим и социальные условия нашим оленеводам, улучшение. Ну, резолюцию вчера приняли. На съезде, да? На съезде, да, ну, нормально, будем работать. Так, ну, мы пока в ожидании старта комбинированной гонки. У вас кто участвует на комбинированной гонке? Так, у нас в комбинированной гонке участвуют молодые оленеводы. Так, Кривошапкин Николай, Неустроев Данил, Никитин Родион, Бурцев Гаврил. 4 участника, да? 4 участника. Всего у нас сколько участников? 20 спортсменов 20 пробегут. спортсменов, ага. Их можно назвать спортсменами, наверное, да? Да. Оленеводы это очень, которые с утра до вечера в тайге, на оленях, у них постоянно как бы тренировка. Но тем более у нас горно-таежные, там тундровые, там мы как бы разделяемся, да? Но горно-таежные вот оленеводы, которые все время карабкаются по горам в летнее и зимнее время. Так что тоже у них как бы... Это, можно сказать, как бы, настоящие спортсмены, да? Да, Выносливые, тренированные, сильные, выносливые, быстрые. Да, быстрые, ловкие. Ну, сегодня фортуна в какую сторону, для кого фортуна улыбнется, это покажет соревнования. Мы все поставили свои чумы, палатки, да, очень много гостей.
и жители города, короче, по-моему, сегодня, наверное, все довольны. Да. Ага. Ну я, допустим, вот случайно заглянул в одну палатку, меня сразу позвали, Мгм. накормили чаем, напоили, да. Ага. Ну и дали несколько деликатесов Мгм. попробовать, что Мгм. как бы я удивился, приятно. Ну вот наши вот Да. люди, вот народ с Арктики, Севера, вот всегда гостеприимный, очень любят, когда вот к нам и в их юрту заходят. Так что мы, конечно же, очень выражаем благодарность нашему Ильдархану, правительству, потому что все-таки, несмотря ни на что, постоянно уделяет внимание. Но проблем все равно везде и всюду много. Но несмотря на это, все-таки поддержка хоть какая-то в малой степени у нас и есть. Чувствуется, да? Чувствуется, да, чувствуется. Я 2 года назад был на 4-х играх народов Севера, Мгм. Батагал, это тоже, ну, Да. можно Там сказать, очень влюбился в организованно эти игры. обычно проводят, Да. я знаю. Через 2 года игры примут Жиганский район. М, 5-е м. игры пройдут в Пятые Жиганском игры, районе. ага. Но- Наверное, батантайские очень спортивные, очень азартные там оленеводы. Мы их знаем, это наши соседи, родственники, да? Молодцы. Они очень хорошо организовывают вот такие северные традиционные праздники. А олени у вас как добирались? Мы на машине привезли. Прямо на машине? На... Прямо на машине ППР. М. Привезли 24 голов. И хорошо, что мы их как бы держали в свободном выпасе на 27-м километре Вилюйского трактора, где вот овчебуки стоят. Да-да-да-да. Вот там. И там ягель есть, оказывается, так что не привязанные, я бы сказала. Вот сегодня только привязаны. А на дорогу сколько потребовалось? Но больше суток мы Больше ехали. суток, да? Ну, останавливались, кормили. За оленей. сколько дней приехали? Ну, на вторые сутки мы уже подъехали. Ага. Ну, олени устали? Или- Устали, Устали, да? ага. М, Поэтому первую ночь привязали, сперва потом накормили ягелем своим, потом их только отпустили. Так, ну, тут небольшое столпотворение. Мгм. Мы в ожидании старта соревнований по национальным видам в рамках 4-го съезда оленеводов Якутии. Комбинированная эстафета, 20 участников. Насколько я помню, 2 года назад вот на играх народов Севера в эстафете комбинированной выиграл Марат Слепцов из Винно-Батантайского района. Мгм. Очень такой опытный. Да, опытный оленевод, молодой оленевод. Он, по-моему, бессменный чемпион в своем вузе. Да. Ага. Ну, ему не повезло в этом. Да. На гонках на оленях упряжках. Сегодня, да? Да, сегодня. Ну. Он был в конце. Мгм, мгм. Ну вот трасса как бы узкая, Да. потому что же гонщиков у нас около Да. 30 нарт. Мгм. Если бы на равной линии все Мгм. стояли бы, там уже, конечно, М, но это уже на второй, на третий, конечно, преимущество имеет кто на втором, кто на Да. переднем плане. Но я бы не сказала, все-таки это зависит от самого оленя и М. гонщика. Вот некоторые, которые первые едут, едут и некоторые даже олени С трассы, да, выходят, сходят? с трассы Да. сходят, да, первый, боятся. Были такие случаи? Да, или есть, были? есть. И у нас в моей гонке тоже так же было, которые первые шли, сразу сошли со трассы. Так что тут опыт, умение, техника гонщика очень имеет значение. И, конечно же, в первую очередь от оленей М, самих. Ну, сами оленеводы приучивают, подбирают оленей для таких соревнований, да, приводят своих самых лучших оленей спортивных. А как подбираете оленей? Ну, они на вот- вид, допустим, рослость или... Нет, они там, когда вот за оленями присматривают, да, вот на оленях же они все время ездят, вот тогда они вот подбирают, кто быстрее, кто внутрь. Есть такие, которые слабо ездят, слабо бегают, да,
А есть, которые очень спортивные олени. Ну, это уже от мастерства оленевода зависит. Они А вы очень на пор- глаз можете определить, допустим, вот олень стоит, да? Мгм. И вот он побежит. Или как? Да, ну, по экстерьерным данным можно тоже Мгм. подбирают некоторые. Но у нас это опытные оленеводы, ветераны по экстерьерным данным выбирают. Вот уже побежали, по-моему, да? Нет, нет, это... А нет еще, да? Уже по экстерьерным данным этот олень может на нартах бежать, этот олень может стать ездовым, вот верховым учаком. Вот так они подбирают на глаз. Потом это уже на практике приучивает оленевод. И вот таким образом они подбирают своих Вот они, Верхом. участники. ездовых оленей. Э, Ну, сейчас буквально через несколько минут начнется старт. Ну, я хотела бы, пользуясь моментом, вот оленеводы и чумработницы как бы работают в очень экстремальных условиях круглый год. И поэтому хотелось бы, чтобы особое внимание уделяли кочевой семье. Если кочевая семья будет кочевать в каждой оленеводческой бригаде, то наша традиционная отрасль никогда не выживет. Никогда, как бы сказать, будет процветать. Поэтому упор надо делать на кочевую семью, чтобы была преемственность поколений. Вот сейчас такое время работают, я бы сказала, патриоты своих народов, патриоты своих предков работают. Ну, например, я своих молодых оленеводов считаю их героями. Несмотря на свою низкую заработную плату, несмотря на очень тяжелые условия труда, все-таки они преданы делам своих предков и любят своих оленей, потому что они с малых лет своими дедушками, родителями кочевали, поэтому они никак не могут расстаться. Но некоторые, большинство ушли, остались самые преданные, очень преданные такие оленеводы, а некоторые-то ушли, ушли в промышленность, кто-то добровольно подписав контракт, даже поехали На СВО. на СВО, да. Есть у нас такие оленеводы, и поэтому оленеводы тоже это такой труд. Не всякий не может работать оленеводом. Это с малых лет уже прививается любовь к оленям, любовь к природе, любовь к своим традициям, культуре, быту. Поэтому это, я бы сказала, это оленевод и чумработница, и кочевые семьи, это очень уникальные люди, которые умеют все. Да. И которые они могут выжить во всех, в трудных ситуациях, выйти из любой трудной ситуации. И поэтому я очень горда, что у меня есть такие молодые оленеводы. Сегодня. Они сегодня увидели очень много молодых своих таких сверстников, и они сейчас уже, наверное, будут, мне кажется, настраиваться уже на хорошую плодотворную работу, на приумножение, на процветание оленей, и чтобы в дальнейшем тоже принять участие. Они очень сейчас знакомятся, да, молодыми. Я их знакомлю с момскими, савино-бутантасскими, они уже знают. Но смомские есть, там еще тополинские свои, эти аймеконские, соседи. Так что это очень хорошо, когда общаются со своими такими же сверстниками и оленеводами. А сколько у вас в родовой общине оленей? Ну, в нашем хозяйстве нынче тяжелая ситуация, нападки хищников очень много было осенью, поэтому мы по осеннему, на 1 января мы, пересчитали 2614 голов оленей, да. Ну, по традициям северников, Арктики,
мы не должны поголовье говорить. Ага, это вот как бы в секрете должно. Но учет все время вот требует у нас Минсельхоз. Но община тоже у нас, ну, поголовье у нас, я бы сказала, округленно около 6 тысяч у нас в селе Себянка. Только в Кобяйском улусе, только в селе Себянка мы держим оленей, занимаемся оленеводством. Ага, только в этом наследии. И самое главное, вот село Себянкуле сохранены вот овенский язык, культура, обычаи, традиции. Они очень только в этом наследии говорят на своем родном языке, от мала до велика на овенском. Не только вот здесь, в республике, мне кажется, даже вот наши вот виноведы, наши вот ветераны культуры, да, говорят, что как бы знание вот овенского и ведение овенского языка села Себянкуль, да, как бы мы номер 1 в мире. Не только в России, а в мире. Да. Я знаю, из Себянкуль родом известный спортсмен, прыгун, Кривошапкин Сергей. Сергей, Да. Сергей. Ага. Это наш первый рекордсмен республики. Ага. Он сейчас работает в министерстве, да? Чрезвычайных ситуаций. Да, мы гордимся им. И наша молодежь тоже вот гордится, и, конечно, по его стопам. Но он является как бы потомком потомственных оленеводов. Поэтому... Да, очень много людей собралось. Видим, несколько сотен, а то и тысяч, наверное. И сейчас через несколько минут начнется долгожданная комбинированная эстафета. Судьи все на месте. Ну, тут основная проблема, чтобы людей, да, оградить от участников, чтобы не мешали. Так, момент старта приближается. Ой, спортсмены все волнуются, наверное, Ну и чемпиону здесь достанется снегоход «Буран», который выставила компания ФПК Туймада. Ну, все, кто с Арктики, кто с северных улиц, очень, как бы, ну, я в Моске, вот с Улахан-Чистая, да, привезли очень много оленей, и вот община Худи-Харычи, молодцы, да, у них тоже дорога тяжелая. Мы осенью ездили к ним по проекту вот, Министерства сельского хозяйства. Возглавлял у нас это Прокопий Романович, замминистра. И как бы мы были вот в общении, мы видели, тоже у них очень тяжелая дорога, как и у нас. Да. А летом к вам как добираются? Летом только воздушным путем. Только воздушным, Наземным уже все закрывается. Вот поэтому, когда зимний, где мы стараемся вывести все продукты, все вот годичные вот до открытия зимника, все потребности промышленные, да, которые нужны. Кстати, из Себянкуля я знаю тоже вашего земляка, известного блогера Афанасия Слепцова, Лайф, Апо. Да. Ага. Он нынче бывал у нас в стадии, но он тоже старается рекламировать своих земляков везде и всюду, он молодец. Вот через его передачи, там сюжеты, я вот знаком с вашим бытом. Да. И мой этот Иннокентий тоже, который вот тоже называется Далдаке, ветеран оленеводства, Далдаке, это мой муж. Да, это мой муж. Он здесь. Я видел его, он громче всех кричал, самый такой видный, все внимание на него Я заняла было. второе место, он меня поругал, конечно. За второе место поругал? Да, за второе место. Ну, так хорошо финиш. А я все время думала о своих девчонках молодых. Как же они там за моей спиной? Ну, чтобы они за мной шли, чтобы они не отстали. Ну, правильно, он мой тренер с первых дней нашей жизни. Он меня научил ездить на оленях, на гонках. Он вообще меня страшно тренировал, когда молодые годы. Ну, я несколько раз была чемпионкой села Себянкуль.
И среди ветеранов тоже вот уже заняла первое место. Да, вот, ну, говоря о вашем муже Далдаке, да, наверное, все жители республики смотрели его ролики, да, Да, как да, он да, да. кушает всякие деликатесы, значит, все это вы готовили, да, к нему? Да. Нет, он сам готовит, М. потому что он как бы рекламирует свою традиционную еду. Да, Ага, вот свою традиционную, как бы естественную, без, Прикрас, без прикрас, без приправ. Да. У него, что экологично. Он говорит, что экологично все. Правильно делает. А Далдаке что означает? Далдаке это минигестин. Вкусно, да? Вкусный М. далдаки. Поэтому далдаке, вот говорим все. Если минигес очень хорошо. Поэтому он говорит далдаке. Так, ну, до старта остается буквально несколько минут. Мгм. Судьи готовы, участники готовы. Комбинированная эстафета. 20 участников сейчас пробегут дистанцию. 4 этапа. Постараемся все вам сейчас хорошо показать, рассказать. Это наш специалист Иннокентий Михайлович. Министерство сельского хозяйства, руководитель департамента традиционных отраслей. Ну, конечно же, вот спустя много лет проводятся такие соревнования. Всем интересно, всем хочется увидеть близко Да. оленей, поэтому. Но все-таки надо людей приучить, чтобы потому что все-таки оленеводы издалека, с Арктики приехали, тащились, чтобы участвовать в таких гонках. И вот из-за какого-то, наверное, пешего человека оленя побежит. Это тоже как-то видно. Правильно. Вот. Ну, напоминаем, что на озере Сайсары проходят игры оленеводов в рамках 4-го съезда оленеводов Республики Саха-Якутия. Ну, здесь не только, да, спортивная часть, рядом там на центральной площадке проходят различные конкурсы, много палаток стоит, есть и в продаже, да, различные сувениры, Есть, всякая утварь, да? Да, утварь, ага. Ну, там заготовки, все, лапки привезли на продажу, и даже продукции. Все там есть. Так что еще не поздно, дорогие жители и гости столицы, можете потихонечку подойти на озеро Сайсары, священное озеро города Якутска. Раньше вот по как бы категориям улуса района, вот арктически отдельно, северные улусы отдельно соревновались. А ну чуть-чуть все вместе. Да. Вот, это понятно. И Нерингри здесь. Ага. Да, ну, вот раньше вот как бы разделяли вот по категориям районов. Арктически отдельно соревновались, ну, там считали очки северные отдельно и южные как бы центральные отдельно. Всего 20 спортсменов пробегут. Здесь и представители Тампонского, Булунского, Кобейского, Нерингринского районов, Момского, Вено-Батантайского, Булунского районов, Аймеконского, Жиганского, Устьянского, Алекминского. По-моему, все здесь молодые Да. оленеводы. Хорошо, но радует то, что у всех есть молодые преемники. Да, молодцы. Мы Анабары вот на кочевой семье тоже вот как бы одолжили свою верхового оленя.
Научаха, который занял среди мужчин второе место. А, ничего себе, да? Наша линия. И этот М. директор Роман Дмитриевич поблагодарил, что мы как бы им Достойного оленя дали. достойного оленя. Да. М. А сами какой заняли? А сами среди женщин по кочевой у меня Анастасия Даниловна заняла 5 место. М. Но анабарские тоже, по-моему, заняли по кочевой. Но этим же лучше. Ну, молодцы. Так, начинается первый этап у нас. Ой. Старт Ага. очень близок. Я чувствую ваше волнение даже. Да, я волнуюсь Да. тоже, мои оленеводы сейчас будут участвовать. Так, ну сначала участникам, да, 100 метров нужно пробежать с палкой, Ага. вот видим, да, с палкой, арканом и седлом. Ну, а затем они седлают оленей. А слайды олени потом обратно идут, да? Нет, наверное, далее. А далее идут, да. Что-то Да. говорили. Ну, сейчас посмотрим, как они будут соревноваться. Хотя вот олени возле нас стоят, да? Ну, вот я и говорю. Да, возможно, они обратно прибегут и сядут на упряжку. Или на учах. На учах. На учах, да? Сейчас на учах и повесить. Да. Очень много людей, все с фотоаппаратами, с телефонами, Да, хотят да. запечатлеть этот момент. Мгм. У нас старт должен был состояться еще в 14:00. Сейчас время сколько? Сейчас без 10 минут 3. 50 минут задержка. Чего? Ну, по-моему, только комбинированная осталась, да? Да, есть еще нет, быстрый буксировка. аркан, да. Быстрый аркан и буксировка, по-моему. Да. Это уже личное первенство, буксировка на лыжах. Мои тоже вот изъявили желание поучаствовать, привезли тоже свои охотничьи лыжи. Итак, судьи начинают уже давать последние наставления. Ну и буквально совсем чуть-чуть остается у нас до старта комбинированной эстафеты. 20 участников. Ну тут я видел, да, комбинированную эстафету 2 года назад. Тут не совсем важна здесь прямо кто быстро пробежит, да. Здесь главное вот пробежать. Попадание на хорей. Да, очень это важно. самое важное. Да. Бывает, спортсмен прибегает первым, а потом 2-3 раза промахивается и остается на последнем месте. Ну, сейчас будет зависеть от мастерства Да. оленевода, от настройки. Ага. Сейчас уже мои молодые оленеводы говорят, давай, все уже на 5-м съезде, уже следующее соревнование уже будет. Уже начинают готовиться, да? Будем, мало, хорошенько готовить. Они Ну, это впервые, правильно, вот, почти все впервые участвуют. Впервые увидели. Да, ну, по лицу, да, участников можно сразу определить, что это настоящие оленеводы, потому что, да, они уже загорелые, да, вот. Потому что они целый день на да. улице, с утра до вечера. Тем более сейчас начинается весна Да. и солнце, да. Все уже, у нас в апреле будет уже отел, уже как бы круглосуточное окаруливание уже. Да. Целый, почти днем и ночью они будут окаруливать свои стада. Все, старт дали. Итак, Ой, старт дан, смотрим. Ну, тут не 20 участников, да, чуть больше 10, кажется.
приняли старт. Смотрим сейчас, да, тут они садятся на учах, оседлают оленя. И первым, да, пошел уже, видим, кто-то второй пошел. И мои. Да, и это 48 номер Петр Корякин, Булунский. Ну, потихоньку мы будем, да, рассказывать. Сейчас они пробежали 100 метров. Это уже готовят нарты. Сейчас они, видимо, на Хорей побежали, да? Да. На Хорей. Потом обратно прибудут, что ли? Вообще непонятно. Как это? Ну, да, сейчас Ну, а если кто не попал, они там будут мешаться, если вот нарты поедут. Да. Ну, сейчас посмотрим, да. Ага. Смотрим. Общий план. Тут мне совсем ничего не понятно. Мгм. Хотелось бы, да, все-таки на спортсменов посмотреть. Городские уже все стали спортсменами. А, еще второй есть, видите. Да, А по времени будут тогда смотреть, да? наверное, да. А, Тогда, по времени получается, так. два захода будет, Два да? захода сделали, по-моему. Но, тем не менее, сейчас где-то идет гонка ожесточайшая. Наши доблестные спортсмены Мгм. соревнуются. Это прямая трансляция у нас. Да, это прямая тогда трансляция. все сидят, смотрят. Да. Каждый болеет, наверное, за свою команду. Ой, это Вот он, Далдакей Далдакей, Иннокентий ваш Дмитриевич. Командует Но кем-то, он да? спортсмен, он уже ветеран, как бы, Да. слета оленеводов республиканской. А, Да, вот, Вот на уже. Учахе. Ну, идет такая плотная борьба, да? И видим, да, что да. один, да, уже начинает приближаться это уже к они ли- как бы поймали, да? Или как? Еще Хорей еще не бросали, Хари да? еще не бросали, мне кажется, А, да. да? Все-таки Хари еще не А, бросали. сейчас будут бросать, Да. да? Ну, очень интересный кадр, да? Красивый Мгм. кадр. Да, сейчас посмотрим. Какие номера? Да, Первый номер скач. 45, мне кажется, пока лидирует. Это у нас это Александр Лебедев из МОМы. Есть еще лидер номер. Ну, тут и перекрыли немного, да? Ох, упал Ой, номер кто-то 29. 20, это Тампонский Стручков Дмитрий. Упал. Но продолжает гонку. 3 лидера пока у нас. 3 лидера. Да. Сейчас следующий этап состоится. Питание аркана. Тут метров с 10 нужно точно попасть в цель. Если не попадаешь, то вторая попытка дается. На это уходит очень много времени. Это. Ну, Людмила, ваши 25 номер и 23. А также, сейчас я вам скажу, и Они 21. Они здесь стартовали, по-моему, нет. Здесь. Еще нет, кажется, да? Нет, 23 есть, А. Гаврил Бурцев, вон стоит. А, А это не ваш сын? это мой младший сын. А, да? Он бригадир Ничего себе. оленеводческой бригады. И попал. Попал он, я краем глаза посмотрел, Гаврил Бурцев попал и побежал первым на третий этап. Он у меня бригадир оленеводческой бригады. У них тоже своя
мужчина, Эндел. М, Мгм. Вот у нас председателем является вот отец Иннокентий Дмитриевич. Петя, катай! Давай, вот, блин, давай, вот, давай! Алексей, ты лидер уже үсі там кабарта делал. Так, ну, видим, что некоторые много раз, да, попытки сделали, не попадает, а Палкой. Ну, это как бы туин называется, да? Это Что? Туин. Ага. Палка это очень, как бы, самое нужное М, снаряжение для оленевода. Без палки никак. М. И на лучах, и на пляжках, и везде, и всюду эта палка всегда держит оленевода. попал, и 46 номер уже побежал. Это у нас кто? Нет, это 45 Там, номер по-моему, был. два... Петр Корякин. Вот тут что-то. Да, вот уже на гонках на упряжках два лидера. Сейчас посмотрим на номера и очень надеемся, что это один из них это Гавриил Бурцев, да? Да, ну Ваш это младший. тоже... я молчу, Мгм, да. потому что от трассы очень многое зависит. Сейчас, Самое сейчас главное, мы решает скажем. только финиш. 23 номер, да, это Гавриил Бурцев. Он пока впереди. Людмила рядом со мной сидит и очень волнуется. Давай. да. Конечно, конечно, я болею за всех. Да. Конечно, за сына. А на втором месте сейчас, да, мы Да. попытаемся посмотреть 36 номер, да? Да, 36 номер это у нас Василий Лебедев, да, Тампонский и два лидера, Гавриил Бурцев и Василий Лебедев. Ой, Василий Гавриил Бурцев где отстал? Нет, Гавриил Бурцев, он впереди идет 23 номер. Это, Нерюнгринцы, по-моему, да? да, Молодой. судя по одежде, это По одежде. И 81 по нартам. номер. По нартам у них вообще Да, Григорий другие Семенов. нарты. Олимпийские очень. А вы по нартам даже? По нартам мы да. сразу отвечаем. Я стараюсь по номерам, а вы Ага. по нартам, По да, нартам, узнаете ну, по- участников, что Мгм. очень, да, интересно и похвально. Это кто у нас едет? Это номер 29, тоже Тампонский, Дмитрий Тампон- Сучков. Ага. Это 48-й. 48-й у нас под номером 48 Булунский Петр Корякин. Ну, это где-то посередине, да, места занимают, а лидеров мы уже с вами посмотрели. В гонках на оленей упряжках среди женщин тоже моя дочка младшая участвовала. И моя невестка. М, Она невестка моя чумроводница, оленеводческая бригада номер 8. Ну, молодцы, когда вот молодые. Да, всё-таки, конечно. Ага, у нас работает, держит оленеводство. Так, ну, насколько я понимаю, да, гонка на оленях упряжках, это был 4-й последний этап, да? А, 4 4 же этапа, да? 4 этапа. Там сколько, на сколько метров сказано было? На 5 километров, да? Ну, тут непонятно, да, нет, тут не не написано, написано, но Мгм, постараемся сейчас узнать. мгм. В общем, у нас было два лидера. Гавриил Бурцев и Василий Лебедев из Тампонского района. Они бежали первыми с солидным отрывом от остальных участников. Тут еще у нас второй заход готовится вести.
Или все? Нет, по-моему, еще. Еще, по-моему, есть, да? Да, участники. Да, потому что вот одновременно 20 участников не могут, по-моему, могут, по-моему, принять ага. старт, да? Поэтому, ну, по времени буду, наверное, смотреть. Да. Но очень надеюсь, что у вашего сына Гаврила время хорошее, потому что он попал на Харей с первого, с первого с раза. Тучковым они вместе Да, ездят, вместе. вместе уже. Да. Сейчас уже будет решать финиш. Да. Ну, наверное, на один круг, да? На один круг, но Если на один круг, то круг уже завершился, скорее всего. да? Да, конечно, потому что прошло уже почти 5 минут, как мы здесь смотрели. Смотрим повтор. Давайте посмотрим, как они... Они уже завершили круг, Да, да? уже Они завершили. Сейчас финишировали, да? скоро нам предоставят, да, наши помощники протоколы. И мы все узнаем и в первую очередь всем вам расскажем. Вот номер 45-й шел впереди. Александр Лебедев. Ну, это первый был этап. 29-й номер там упал. Сучаха. Это был Стучков Дмитрий, уже представитель Тампонского района. А вот тройка лидеров, которая прибежала первым. Как скачет Алина. Ну, это кто упал? Какой номер? Это сейчас 45-й, по-моему. А нет? А вот и, да, два лидера. 23-й номер Гаврил и 36-й номер Василий Лебедев. Два лидера. Они мчатся к финишу. Ну, здесь не совсем понятно, да, кто прибежал на финиш последним, да, первым. А это номер 81, тоже представитель команды Нерингри, Григорий Семенов. По-моему, он пока третий. Третий, Да. Без шапки, да? Ну, ну северные люди, да. они такие закаленные, да? Да. Это я могу, если так побегу, завтра могу прилечь. А здесь, да. Когда я кочевала, да, к нам приезжали вот с Кембриджского университета профессор Витебский, да, Фирс Витебский. К нам их привез наш земляк, этнограф, профессор, выходец из села Чебянкуль, Алексей Анатольевич, знаете, он занимается, он этнограф, ученый. И вот когда они стадии были, я когда вот купала своих детей в палатке, они очень удивлялись. Купаете много детей. И, кстати, вот я немного собью, да? Вот второй забег у нас. Второй забег. Второй забег. Здесь я вижу вот на переднем плане в оранжевой форме это Марат Слепцов. По мне, как один из фаворитов. Фаворитов, да. Да. Сейчас. Да, мои тоже здесь, наверное, молодые. Николай и Данил. Никитина родилась. Так что будут, наверное, суммировать по времени, да? Первый и второй забег, они по времени посмотрят и определят победителей. Ну а пока мы ждем, да, результатов первого забега. Волнительно ждем. Вот он, Марат Слепцов. Многократный чемпион. Да, Эвина Вататая. Он бессменный, как бы. Его еще никто там не победил. Да. Он лидер. Но тут многое зависит от да, Харея. Да, Харея от оленей. Ну, у него олени хорошие. Да. Как я знаю. Молодцы, оленеводы.
нравится, наверное. Аюя. Я по себе это знаю. Да, тут мне подсказывают, что пока еще не начали, потому что слишком много людей Пошли, мешают, побежали. да. И все, начали. Это у нас второй забег. Ну, посмотрим сейчас. Тут обязательная процедура с помощником, да. Нет, сами делают. Просто сами оленя держат, А, лучше да, да. держится. И Но сейчас мы если будем этого научить. не будут держать, они же двигаться будут. Вячеслав? Вот быстро, нет, как, вот, как ловко он оседлал. Марат Да. Слепцов побежал Ага. первым. Как Очень оседлал, ловко оседлал, да? Вот некоторые так долго, а он вообще Да. Ух, ой, тут уже О, падают. уже не хочет. Посмотрим на... Ну, тут Устал, наверное, бойцы. немного обидно, что тут Да. амуниция, да, мешает номерам, да? Да, Поэтому да, да, нам да, да. приходится очень сложно Мгм. узнавать, кто есть кто. Так, ну, ждем, когда же наши операторы подхватят участников. А вот они, тройка лидеров, и тут вижу два представителя Марат. Вино-Батантайского улуса. Вдвоем На первом ведут гонку. то ли Марат, то ли Вячеслав Колесов, тоже по мне как один из лидеров. Мне кажется, Марат бежит. Да, Марат бежит, да? Мгм. А на третьем месте сейчас, если увидим его номер, то мы обязательно вам его скажем. Очень скользко. Да, В некоторых местах снега мало. там лед, да? А, Лед лежит. Есть гололед. Там с осторожностью вот проходит Да. этот трудный. Для тех, кто только что подключился на наш прямой эфир, то это проходит комбинированная гонка в рамках игр оленеводов 4-го съезда оленеводов Республики Саха-Якутия. Комбинированная эстафета, 20 участников, 2 забега. И это у нас второй этап. Научих. Машины проезжают, да? По улице Лермонтова. Это многочисленные наши зрители. Да, вот, ну, в оранжевых формах, насколько я знаю, это представители, да, Вино-Батантайского улуса. Вино-Батантайского улуса они. У него очень хорошая форма. Яркая. Отличается от других. Нет, впереди это не Марата и Слепцов идет вторым, а на первом месте это у нас О, третий Николай упал. Горохов. Николай Горохов лидирует. За ним Марат Слепцов. Третий мы номер, к сожалению, не успели его разглянуть. Посмотрим сейчас. Марат Вот, на Марат финише, да, отходит. Вот догоняет. Ага. Почти. Ой, а первый не хочет задать. Ну и сейчас любо-дорого будет смотреть на третий этап, насколько они справятся с метанием аркана. Ну, Марат очень хорошо. Я знаю, он Да. Так, Ой, третий. первый и второй. Уже на Корее побежали. Да, на харе побежали. Сейчас посмотрим. 66 номер. Это у нас Кольцев Вячеслав, оказывается, два лидера, о которых я говорил. Да, Да, Кольцев это Ирина Вячеслав, Батантай. да, и Марат Слепцов. Мгм. Ну, посмотрим сейчас. Кто попадет, тот и, возможно, возглавит лидирующие позиции. Так, первым начинает. Попал, да, попал. Это номер 66, Вячеслав Колесов. Вячеслав Колесов, да? Марат тоже попадает. Тоже попадает. Да, очень такие Да, молодцы. хорошие. Ну, сразу видно, уже натренированные. Мгм. Да, и вот побежали. Побежали. 66 номер и 63 на перегонки.
Так что, наверное, мы победителя узнаем только по времени, да? По времени По только результату. знаем, да, поэтому огласку не дают, по-моему. Ой, Да, это падает. номер 54, кажется, да? Павел Корякин из команды Булунский. Ай, Луганские. По-моему, олень бежит хорошо. Да. А сколько вот килограммов, да, может нести олень? О, он до 150 килограммов. Ничего себе, просто да? так, да, потому что это от посадки самого наездника все это зависит. Как говорит вот Иннокентий Долгокей, да, нужно иметь сесть на оленя кошачьей походкой. Мгм. Да, некоторые участники, да, до сих пор До бросают. сих пор стоят, да. Да, стоят. Номер 79, смотрим, это у нас Игорь Колесов, Нерингри, 21 номер. А теперь это мой, наверное. 21 номер, это Копейский, да, Данил Ой, Неустроев. Данил, давай. Ну, а вот наши лидеры. Они ли это, мне кажется, да, Вячеслав Колесов. На играх 2 года назад, играх народов Севера, он, ну, если не ошибаюсь, он завоевал 2 снегохода, кажется, да. Нет, он много завоевал. Нет, Много завоевал, да? Он Да. много завоевал, да. Да. По-моему, в прошлом году 3 бурана. И позапрошлому он тоже 2, М. по-моему. Так что у него 5 буранов в счету. Это точно. Вот они финишируют, оказывается, самый финиш. Сейчас показали, я мельком посмотрел, и 63 номер, вот он, Вячеслав. Нет, все-таки Марат догнал, 66 номер это у нас. Нет, Вячеслав Колесов чемпион, и на втором месте Марат Слепцов, 2 представителя команды Вено-Батантайского района. И сейчас мы с замиранием сердца, да, ждем огласки результатов времени, да? Да. Так, а кто на 3-м месте? Это номер 32-й. Тампонский Виктор Слепцов. Виктор Слепцов. Да, Виктор Слепцов на 2-м месте. Кто-то до сих пор сейчас, О, да? до сих пор бросают. Да. Это Ну, здесь бывает и мои, что такое. ли? Потому что после каждой попытки надо обратно, да? Да, обратно все. Игорь Колесов. Очень обидно бывает, когда Да. нет попадания. И уже Попал. я наконец-то попала. Наконец-то Это кто? попал. Ну, тут у нас идет командная борьба. Да, командная борьба. Поэтому Мгм. очень важно здесь биться до конца, до самого. Чтобы не получить штрафные очки. Да. Это 4-й этап. Заезд на оленях упряжках. Но это далеко не лидеры. Мгм. Номер 21, да, если не ошибаюсь, это у нас Данил Неустроев, Копейский Да, это Луз. мы. Что можете сказать о Даниле? Да. Даниле? Он после армии, Мгм. семья кочует, мать, отец бригадир, М. мать чумработница. Ну, у Данила, я надеюсь, все впереди.
Да. такие соревнования. Он впервые на таких состязаниях. Так что он уже все будет настраиваться в будущем Да. и готовить своих спортивных оленей. Некоторые только попали и поехали. Да. Ну, в любом случае, здесь надо будет посмотреть до последнего участника. Ой, 79-й. Игорь Полисов. Игорь Полисов, Нирингри. Тоже он чемпион у себя Да. в Алдании. Ну и наконец Молодец, попал, он да? оленевод, Видим, да, наконец попал. Председатель общины. У него очень Молодой, да? молодой, он очень, да, очень Молодой председатель. перспективный наш М, оленевод, бригадир и председатель общины. Он сам из Нирингри, да? Он, по-моему, с Алдана. А Салдана? Да, А. с по-моему, с Нилинги, да. С Нилинги. Мы с ним вместе ездили осенью в Момский район, и когда вот приехали на общину Худи Харичу Громову, да, там автомашины, сокола, он видел, говорит, он мне говорит, рядом стоит. О, какие техники у них, говорит. У меня даже не буран, ни сокол, ни машины. У меня только свои транспортные ездовые олени. Я только качу на своих оленях, говорит. Да, Я ну, говорю, это очень хорошо, говорю, наоборот, Да. чем на транспорте качать. Да, и мне здесь немного жаль, да, чтобы было бы вообще классно, да, если бы в забеге, да, вот с парнями из Эвено-Бутантайского улуса, с Полисовым Вячеславом и Маратом Слепцовым в одном заезде был ваш сын, да, Артур? Да. Гаврил Бурцев, тогда вы узнали, да, Да. кто же прибежал первым, а сейчас приходится, да, ждать Да, по огласки времени. результатов, время. Но интересно было, они бы, если вместе они Да. побежали бы, да? Один общий массовый забег был бы, М. тогда мы без вопросов узнали бы имя победителя. Гаврил постоянный призер, двукратный абсолютный чемпион, тоже у себя силы, М. себя, он говорит. А сколько ему лет? Ему он 96-го года рождения. Почти. Он скоро закончил, будет 30, да? он окончил очно МЧС, М, он МЧС, но он все-таки изъявил желание продолжить дело своих предков. м. Так что вот отец Да, тут, Отже, бывает. да, такое бывает. Мгм, Слетел с трассы мгм. другим путем. Но олень, видимо, устал, не хочет Да. побежать по трассе. Снега нет, гололед. Некоторые олени по снегу бегают. По рыхлому снегу, да? Ага, по рыхлому снегу. Ну, и именно такая трасса трудная. Ну, а для кого соревнования, а для многих, да, здесь такое, скажем так, ну, почти как проводы зимы, да, Ага. такой праздник весны. Мы видим, как горожане и гости столицы пришли вот на озеро Сайсары с детьми. Есть много пожилых людей, кто я Да. видел, они, ну, наверное, им тоже очень интересно. всё это. Интересно. Наверное, некоторые, вот, которые ветераны, вот, Да, на своих земляков приходят поболеть, посмотреть, увидеть. А некоторые впервые видят оленей. да. Особенно, наверное, кто из центральных районов республики. Да. Надо почаще проводить такие соревнования Да. для республики, чтобы узнавали жизнь и быт, традиции, культуры своих сородичей, да, земляков. Да. У каждого улуса разные обычаи, традиции. Даже мы вот по ведению оленеводства разделяемся на 4 группы: нагорно-таежная, тунровая, таежная и лесотунровая. М. Да, тут запутались. Все, уже эти олени не победят.
Там уже подмога нужна. Ну, наше мероприятие сегодня продолжится еще до примерно 5:30 вечера на озере Сайсыры. Можете успеть. Здесь на центральной площадке стоят много палаток, уроса, и там можно, да, чумы, да? Да. Да. Есть чумы. Есть продажа. Допустим, я лично приобрел несколько, пару килограммов мяса свежего из Жиганского. Мгм. Будем сегодня попробовать свежий суп. Фу. Талдаки. Да. Далдаке, скажем потом. Ага, талдаки. Да, вот он, нерюнгринец. Игорь Колесов, 79 номер. Все-таки Скорость до высокая. конца. Но он немного, да, Да. отстал в метании аркана. Замешался там. Ну ничего. Финишировал. Он быстро прибежал, да? Да, прибежал-то так, быстро. Но там вдалеке, на дальнем плане, он ли там запутался или... Нет. Нет, это он был другой. все-таки другой, да? Другой. А здесь тоже видели участник, да, падал потом. Не мог нормально сесть, оседлать оленя. А вот они лидеры. Ой, третий падает. Да, впереди 66 номер Вячеслав Колесов, а за ним Марат Слепцов. Вячеслав Колесов, он, насколько я, если не ошибаюсь, из родовой общины Кочевник. Да, да. У них руководитель Альберт Колесов, тоже передовой оленевод. Которого мы вчера избрали президентом Ассоциации оленеводов республики. Избрали президентом, да? Да, он такой видный молодой человек, энергичный. Энергичный, молодец. И здесь тоже упал. У нас очень большие надежды вот на Альберта Александровича, чтобы он будет защищать интересы наших оленеводов. Чем работает на правительственном уровне. Так что, он своим трудом доказал, что уже имеет опыт развития и сохранения. Ну а рядом с нами, рядом с импровизированной студией, много желающих, да, кто хочет арканом, да, Да, на хорей. попробовать, да. Любой желающий может подойти там. Сейчас скоро начнутся, наверное, попробовать. по аркану, да, кидание среди женщин. среди Да. мужчин. И буксировка вот лыжами. Да. Тоже интересный вид, тоже мои все изъявили желание участвовать. Тоже попробовать. Неустроев Данил вот финиширует. Ага. 21 номер. Вот. Да, Игорь Колесов. Так, и у нас небольшое затишье перед глазкой результатов. Так, с нетерпением ждем. Да, я тоже волнуюсь за Людмилу, за сына Гаврила. Хочется разделить с вами радость, да?
Ну и соперники, да, Марат Слепцов и Вячеслав Колесов были очень такие. Да, да. Ну, они с малых лет Да. знают друг друга. Почему я говорю, они могут выйти в лидеры, да, потому что они вдвоем шли одинаково и как бы Да. друг друга. Да. Ну, они знают уже друг друга. Сейчас показали себя. При встрече Альберт Александрович говорил, мы приехали за 3 призами. Мгм. За Уралом, наверное, да, за Ага, командной за Уралом. победой. И я тоже сказала, мы тоже хотим Урал. Еще раз напоминаем, вот на соревнованиях по комбинированной эстафете главный приз это снегоход «Буран». Приз выставила компания ФБК «Туймада», а в командном зачете призы вообще шикарные. Компания «Алроса» выставил УАЗ «Нет, Урал» вахтовик. Да, Урал. Да, По-моему, уже новый да, вот он стоит, кажется, да. За второе место УАЗ «Фургон» от генерального директора Виктора Лебедева. Ну а мы пока ждем результатов. Секретариат отработает, не покладая рук. А вот и детишки на ватрушке сидят. Это, по-моему, городские дети, да? Да. Фотографируются с оленями. Жители и гости столицы. Смотрит на, мне кажется, да, тут сертификат держит, да, победители какого-то конкурса, возможно, культурной части. В рамках съезда оленеводов проходят не только, да, спортивные игры, состязания, но и различные конкурсы культурной части. Да. Там, по-моему, еще даже есть конкурс красоты, да? Или это одежды было? Да. И на сцене видел девушек в красивых нарядах. Ну и конкурс «Кочевая семья» с очень хорошим призовым фондом. Победителю 300 тысяч рублей, за второе место 200 тысяч и бронзовым призером 100 тысяч рублей. Стручкова участвует, да, там или нет? Варвара Стручкова из Напонского. Она, по-моему, да, она же заняла первое место на упряжках. Да.
Ну почему здесь секретариат так долго работает? Потому что у нас было 2 заезда. Тут нужно все тщательно сверить. Лидеров вплоть до 20-го участника, да? По времени и потом их распределить. Моего ли не буду. Да. Вот он стоит, да? 21 номер, да. И наконец, да, нам приносят результаты и видим, что да, тут первое место у Вячеслава Колесова, Вено-Ботантайский район, у него время 7 минут 8 секунд. На втором месте Марат Слепцов, тоже Вено-Ботантайский район, 7 минут 9 секунд. На третьем месте неожиданно для нас, да, Виктор Слепцов. На 4-м месте Николай Горохов, Вено-Ботантайский район. На 5-м месте Гаврил Бурцев, Кобяйский район. На 6-м месте Василий Лебедев, Тампонский. Да, ну то есть время, да, второго заезда у них было получше, оказывается. Да. Еще раз, Вячеслав Колесов, Марат Слепцов, Виктор Слепцов. Это у нас тройка победителей. Третий у нас Тампонский. Да, третий Тампонский ЛУЗ, вторая команда. И что самое любопытное, да, золото здесь, ну, отделила всего 1 секунда, да, между первым и вторым местом 1 секунда. 7 минут 8 секунд у Колесова Вячеслава и 7 минут 9 секунд у Марата Слепцова. Бежали 34 этапа, да, 7 минут целых и 1 секунда всего отделила. Отделила, да. Да, очень интересно. Ну, Людмила, мы вам говорим спасибо Да, за то, что да, очень много узнали от вашего рассказа. Было очень интересно. Да. И говорим вам спасибо и до новых встреч. Желаем вам удачи. Да, ну удачи вам. Так, ну мы ждем таблицу, да? Хочется все-таки показать вам. Еще раз напоминаем, с 17 по 21 марта в Якутске проходит 4-й съезд оленеводов Якутии. И сегодня, да, на озере Сайсары в рамках съезда мы с вами увидим игры оленеводов. В мероприятии участвует более 230 делегатов из 20 районов республики. Также, да, на съезде, насколько мы знаем, да, участвовали и зарубежные гости из Китая, Монголии, а также президент Ассоциации оленеводов мира и России. Из регионов России были представлены Мурманская область, Тыва, Чукотка. Много соревнований, несколько этапов. Ну и главный приз для победившего района — это будет мощный грузовик Урал-Вахтовка от компании Алроса. За второе место генеральный директор Саханнефтегазбыта, народный депутат Илтумен Виктор Лебедев. Сам выросший, да, в семье оленеводов вручит УАЗ-фургон. Ну, а бронзовый призер от Министерства сельского хозяйства будет снегоход «Буран». Да, смотрим за результатами. Снова Вено-Ботантайская команда впереди.
Вячеслав Колесов на первом месте. Опередил он на 1 секунду Марата Слепцова. На 3-м месте Виктор Слепцов, Николай Горохов, Гаврил Бурцев, да, из команды Кобяйского района 2. Его мать сейчас только что нам сидела на комментаторском сидении и болела за своего сына Гаврила Бурцева, который тоже показал хорошую подготовку, хорошие навыки. Но, к сожалению, да, занял он 5-е место, хотя мы тоже надеялись, что он займет более высокое место на пьедестале. Ну и игры оленеводов еще пройдут сегодня до вечера. Жители и гости столицы, если кто хочет посмотреть, хочет поучаствовать, да, то, пожалуйста, на озеро Сайсары приходите с детьми. Здесь настоящий праздник, да, севера. Ну а мы с вами прощаемся. До новых встреч, до новых эфиров. Спасибо, что были с нами. До свидания.